За підтримку президента обіцяють 400 гривень. Днями на мітингу партії регіонів у Маріїнському парку оголосили про початок всеукраїнської акції на підтримку Віктора Януковича. З одним зі співорганізаторів акції спілкувався наш земляк, журналіст, редактор місцевого інтернет-видання Олександр Топорівський. Всього мітинг сьогодні проходить в підтримку президента України, який проводить. государственную политику, политику национальных интересов. Поэтому митинг сегодня бессрочный, акция бессрочная, гражданская акция проводится именно в поддержку позиции президента Украины Виктора Федоровича Януковича. А скажите, пожалуйста, сколько, сколько людей пришло поддержать? Знаете, мы не ставили перед собой задачу, потому что акция началась сегодня с утра. Люди постоянно прибывают. Я думаю, если говорить о более точных цифрах, я думаю, что мы сможем сказать это или сегодня вечером, или ближе завтра к утру. Потому что большое количество наших сторонников сегодня сюда прибывает, и киевлян и представителей других регионов. Видите, погода солнечная и морозная, и часть стоит на площади, часть греется, потом меняются местами. Мы не ставим перед собой цель держать людей в одном месте. Я понял. То есть вы заранее не анонсировали это мероприятие? Знаете, есть... мы не, люди не анонсировали. Мы эту инициативу То есть люди сами выстрадали. Сами. выстрадали. Люди выстрадали инициативу в связи с тем, что представители маргинальной оппозиции практически осуществляют государственный переворот в стране. Действия маргинальные оппозиции превратились в дестабилизацию государственного устройства. А за Явление некоторых лидеров маргинальной оппозиции это прежде всего призывы к кровопролитию, призывы э, к противодействию органам государственной власти. Мы видим конкретные шаги, которые связаны с захватом государственных учреждений, дестабилизацией государственного управления, нарушение конституции. Вот это все нас подтолкнуло не к необходимости заявить о своей позиции. вопрос много оппозиции говорят, что митинг оплачен. Вы знаете, я могу вам сказать искренне и откровенно, общевойнский союз Украины, который я имею честь возглавлять, никогда ни одну акцию не проводил на платной основе. Только исключительно идейные соратники и идейные э, товарищи. Идейный подход это главное. Вот это наша позиция. Поэтому ну, очередная провокация со стороны наших, даже не политических, маргинальных представителей оппозиции. Про то, сам Александр Орівські деякі учасники мітингу не на камеру зізналися, що їм пообіцяли оплату. Також очевидно, що мітингувальники не усвідомлюють навіщо там стоять. Прийшла сюди, щоб підтримати нашого президента. Угу. От. Ми за те, що має бути єдина страна без разногласій. Ми так само, як і по ту сторону хочемо Євросоюз, Євросоюз. Але... тогда, когда для нас это тоже будет выгодно. То есть вы хотите в Евросоюз, но не сейчас, правильно? Правильно. То есть, ну, а вот Олег Калашников, тоже организатор митинга, он нам, он нам сказал, что это видим в поддержку таможенного союза. ничего такого предоставленного точно не было. вот нам сказали, что подождите, мы это обсудим, подсудим, подождите, подождите. то есть не обосновано ничего такого. то есть я думаю, что Евросоюз вряд ли нам это все сразу даст. Вот. Я понял. То есть вы думаете, что все необходимое для развития украинской экономики нам даст может, Россия и таможенный а. союз? Ну, Россия, это, можно так сказать, наши братья, и границы это всего лишь черта между нами. Вот, я думаю, что мы должны как стремиться так, как и в Европу, так и в Россию. Я понял. А, ну вот, со стороны оппозиции, вот, очень много людей говорят, что этот митинг оплачен. Это правда? То есть вам платили, вот, вам давали какие-то деньги вот, там, на обед или на чай? Нет, мы здесь стоим добровольно, поддерживаем президента. Вот. Можна все ріше. Журналіст переконаний, що організатори цієї акції мали на меті зайняти частину площі перед Верховною Радою для того, аби туди не попали прихильники опозиції і перекричати їх. Окремі активісти почали збиратися ще у четвертій годині ночі. Згодом почали споруджувати сцену. Мітинг проходить між Маріїнським палацом і Верховною Радою. При цьому площа оточена щільним кільцем правоохоронців. Навколо також виставлені автобуси міліції. Кількість мітингуючих близько тисячі чоловік.